Особисто соловьев побывал на Курщине и такой паникой Вин там не побачив. Я несколько часов назад вернулся из Подкурска, было расположение 810 -й. еще кое-где поездил, поговорил с людьми, в том числе и с большими погонами, которые занимаются, и с ребятами, которые на земле чистят, поговорил и с курянами, также и с пленными. Я в конце покажу об этом фильм. Вот что я могу сказать. Во-первых, всем надо немножко успокоиться. Вот так вот, если говорить серьезно. Потому что та информационная паника, которую на Западе оценили тем, что у ряда военблогеров российских наступил апоплектический удар, видно, что интеллигентные люди Чехова читали, цитируя телеграм-канал Владимира Владимировича Корнилова, который обратил на это внимание. Вот давайте поймем, что на самом деле происходит. Да, это очень болезненно. Да, это вскрыло многие проблемы. И очень важно не отмахиваться, но понять, что происходит. Народ наш красавец. То, как сейчас организовалось гражданское общество в том же Курске, как едут на передовую, забирают, вывозят стариков и детей. Вот наш верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин никогда не поддается эмоциям и давлению. И напомню, что каждый раз, Доставить задачу прежде всего, стачі сохрані жизни людей и виполнені боевой задачи не какой-то даті. Та да ваш президент вообще не подається эмоциям, бо, пока зсу продовжують просуватися на Курщині, Путін як ні в чому не бувало, нюхає яблука і розглядає цукерки, зовсім не думаючи при цьому про трьох тисяч російських солдатів, які можуть опинитися в оточенні. Путин сейчас в Кабардино-Балкарии. Президент приехал в село Герменчук, чтобы посетить садоводческое хозяйство. В сопровождении главы региона Кокова, полпреда в Северокавказском федеральном округе Чайки и министра сельского хозяйства Лут, президент изучил урожай. В июне Путин интересовался, не останется ли России без яблок из-за заморозков. Ну и сегодня лично проверил, сколько их собирают в стране. Президенту показали і яблуки і яблучну пастилу без сахара. Путін сказав, що эти канфети куди лучше для дітей, чем жвачка. Ось бачите, як же Путін переймається, чи не залишиться Росія без яблук. А те, що якісь громадяни РФ залишилися без домівок, його зовсім не хвилює. Він, до речі, у розпал Курської операції ще й Азербайджан відвідав. Подивіться, як йому весело було. Ну, мы видим, что все, по крайней мере, продекларированные цели курской авантюры остались нереализованными. Нам что говорить? Для чего объясняли, эта авантюра потребовалась? Во-первых, для того, чтобы укрепить позиции Украины на потенциальных переговорах. Достаточно жестко заявлено, что до тех пор, пока украинские войска находятся на российской территории, ни о каких переговорах не может быть и речи. Во-вторых, нам говорили же о том, что это сделано для того, чтобы мы начали в спешном порядке перебрасывать войска с Донбасса и тем самым прекратили наступление на Донбассе. Оно успешно развивается и продолжается. Нам говорили о том, что это делается для дестабилизации ситуации в России. Мы видим, что количество желающих служить по контракту только возросло за эти дни. Що государство наше работает спокійно, президент активно продолжает діяльність, в тому числі международную. А Сили оборони України продовжують свою роботу і доволі успішно. Бо, за даними головнокомандувача ЗСУ Сирського, під контролем України вже понад 1200 квадратних кілометрів території Росії. Запад іскрині вважає, що це гігантський успіх України. Чому? А потому что он не может считать иначе, потому что за этой операцией он стоит впрямую. Такое количество военной техники, предоставленной всеми странами, поддерживающими нацистский режим, я не видел нигде. Наколотили этой техники столько, что вот мы ходили с ребятами, смотрели, ну, чтобы на одном относительно небольшом участке земли было там 8 коробочек размотанных и дороты солдат, при этом, ну, надо понимать, война В реалії Це не зовсім те, що показують в кіно. До речі, аналітик Біль Трьопки припускає, що три тисячі російських окупантів можуть опинитися у оточенні наших сил. Бо від 16 серпня воїни ЗСУ знищили три мости через річку Сейм на півночі Глушківського району Курщини, і це стало сильним ударом по логістиці значного угруповання російських військ, які залишаються між річкою та українським кордоном. Алена нарос тебе и далее все по плану.